Я устроился ночным сторожем в этот особняк. Мне оставили всего 3 правила на листке. Правило первое. Никогда не смотри в зеркало после 2 часов ночи. Отражение может уйти, а ты останешься. Правило второе. Если услышишь 3 стука в дверь, это проверка. Просто молчи. Но если за 3-м стуком последует 4-й, это значит, оно уже внутри комнаты. Беги.